Всем привет, с вами Денис Давыдов, и вы на канале 99 проблем лайв. Понеслась! Настал этот день, я наконец-то нашел полуось для морковника. Счастью нет предела, потому что, найти такое, как иголка просто в стоге сена. А вот моя левая полуось брал для образца на разборку. Вот это правое, то что купил. Полетели. Все, полуось подошла. Сейчас еще переобую резину и все. Что-то большой шиномонтаж затеял, переодел все, что у меня было пустое, либо с хламом. Немножко 215, которые, в принципе, еще походят. Ну, как походят. Скоро я их убью. 16 почти нулевая. Это на морду. Кардиант, не знаю, как держать будет. Экстримы, которые у меня стояли раньше на морде. Теперь поставил их назад, потому что они просто уже начали разваливаться. Из-за развала, либо из-за кастера, хер его пойми. На развал надо будет сейчас ездить и посмотреть, что там показывает. Может, что-то у меня с развалом не то, а может и нет. Экстримы будут в городе ездить. Кардианты будут тоже в городе ездить. Ну и на кольце тоже я на них поеду. Переодевать только буду жопу. В принципе, на жопу еще резины хватает. Как было на 17 сколько? На альтезовских колесах. 16, 18. Как бы много хлама, который надо добить. Так что в ближайшие выходные, надеюсь, поеду. Не успел записать видео, как стало все хорошо. В итоге, как стало все не очень хорошо. Сегодня, двигаясь с работы, обрывает передний косой рычаг. Колесо долбит в крыло. Вот исход. Рычаг я уже заварил. Камеры под рукой не было. Ну, колесо стоит. Это уже радует. Крыло. Крыло теперь надо править, потому что... я не могу открыть пассажирскую дверь. Вторая проблема. Поехал я править эту дверь. Как что бы вы думали? У меня пропадает сцепление. Почему-то нету жидкости. Куда она ушла, сейчас буду разбираться. Поехали. Рабочий цилиндр сухой. Смотрим теперь главный. А главному, походу, хана. Мокрый. Ну, блин, нехорошо. Либо менять цилиндр, либо менять манжеты. Что-то одно из двух. Попробую, подолью сейчас жидкости. Просто когда она начала у меня бежать, я даже не знаю. Может, уже давно. Сцепа накачалась, это уже радует. Насколько ее хватит, я даже не знаю. Так, ну, возьму с собой тормозуху, там уже видно будет. Если умрет сразу же, ну,
разбирать и смотреть, можно ли поменять манжеты, либо надо менять уже полностью весь цилиндр. Ну, так уж себе новости. Не сильно я этому рад. Ладно, займусь крылом. Попозже подойду, попробую покачать. Если спустится, ну, оставлю машину здесь. А если нет, поеду прокачусь, и там уже видно будет. Надо ли что-то на данный момент менять? Ну, цилиндр по-любому все равно заказывать. I'm facing problems, I can't solve them, they want the truth, I'm being honest, I wake up, smoke this blunt, go to work, to make a buck. На горизонте, что там слышно, голос? На горизонте, на горизонте, на горизонте, что там слышно, голос? На горизонте, на горизонте, на горизонте, что там слышно, голос? На горизонте, на горизонте, на горизонте, что там слышно, голос? На горизонте. Город спит, а мы летаем, словно я Брюс Уэйн. Когда вокруг темно, покинет даже своя тень. Я не верю никому, кроме пары подонков. Нашевелить быть для себя и для своих потомков. Нужен алый, все за ним бегут. Кто отрицал, я не Робин Гуд. Думай речи, Я на порозах, что творить нам? Потому что много выступало в сцене. Видишь новый день, я вижу новый шанс. Если между нами это диссонанс, плевать на баланс своей карты, сука. Я сжигаю мосты. Нормально у вас ощущение? Ну, вполне. Вполне. Документы. Держите. Ну что, шалим, сидите. Проверяю. Проверяете? Сейчас проверим. Проверяйте. Давай покажем им, пока живым остались шансы. И нас все меньше, вокруг зомби, у экранов транса, у кланов танца. Ведь все ловое, что ты копила, не так бережно ложили в свои ранцы. Но еще остались в моем теле силы. Наступал на те же грабли, пока не настали виллы. Вспышками слепят старые картины, но это уже не я, и больше нету той рутины. На горизонте, на горизонте, что там слышно, голос? На горизонте, на горизонте, на горизонте, на горизонте, что там слышно, голос? На горизонте. Приехал я уже до дома, день показался, очень веселый. Сначала порвало, получается, косой рычаг, разбило мне крыло. Я это делал полдня. В итоге хотел потом, немножко навалить. И все. Выписали мне штраф за неработающий габарит. Думаю, нормально. Делали с легким испугом. Всем спасибо, кто посмотрел эту серию до конца. С вами был я, Денис Давыдов. И вы были на канале 99 проблем. Не забудьте подписаться, поставить большой палец вверх. И до новых встреч. 99 problems, but a bitch